большом доме всегда много разнообразной одежды. И поводов ее запачкать. Каждая вещь любимая, и всегда волнуешься, не останутся ли пятна. Поэтому Faberlic приготовил для вас нечто особенное. Эффективен против пятен, как стиральный порошок, и деликатен к вещам, как гель. Жидкий концентрированный стиральный порошок «Дом Faberlic», флакон которого соответствует большой упаковке обычного порошка. Инновационный комплекс энзимов быстро и эффективно растворяет загрязнения, а запатентованные полимеры предохраняют от выцветания темные ткани, препятствуют появлению серого оттенка на белом белье и сохраняют насыщенность ярких красок цветных вещей. Жидкий стиральный порошок полностью ополаскивается, не оставляя следов, и ваши вещи выглядят как новые. Жидкий концентрированный стиральный порошок «Дом Faberlic» для белых, темных и цветных тканей. Живите красиво, а о чистоте позаботится Faberlic.